Всем здорово, Витя Дикий на связи. Чё, может, на рыбалку сходим? Я, короче, накопал немного червей. Сейчас посмотрим, что тут ловится. Ух ты, смотрите, мужики. И это, не забудьте подписаться, братишки. Слушай, ну с голоду точно не помрем. Так-то нормальный улов, да? Вот мы с вами и порыбачили. Ладно, Бог дал, Бог взял.